Добрый день, дорогие друзья! Сегодня на нашем видеообзоре трехкомнатная квартира по дизайн-проекту в жилом комплексе «Европейский». На данном объекте был проведен большой объем работы, начиная со всех черновых работ. Также здесь проводились демонтажные работы, монтаж всех коммуникаций. Все стены здесь полностью штукатурились по маякам, так как для отделки стен здесь использовалась в основном декоративная штукатурка, кроме спален. Сейчас я нахожусь в кухне. Здесь у нас уже полностью установлен кухонный гарнитур. Заказчики переехали в эту квартиру уже 3 недели и полноценно уже здесь обустроились. В этом помещении у нас в качестве напольного покрытия использовалась плитка широкоформатная размером 60 на 1,20 м. Она у нас уложена единым контуром, также с коридором и прихожей. Для отделки стен использовалась декоративная штукатурка шелк. Вообще ремонт в данной квартире выполнен в современном стиле, красивый. Здесь очень много подсветки, которая выведена на разные выключатели. Кухня здесь идет сочетание синего цвета с белой столешницей. Посмотрите, как это здорово смотрится. Потолки в этой квартире смонтированы натяжные. По периметру у нас установлена ставка. Плинтус у нас идет размером 8 см, МДФ, который у нас смонтирован по всему периметру. Также хотел бы подчеркнуть, так как это жилой комплекс европейский, и при разработке дизайн-проекта, хотя разработку дизайн-проекта делала не наша компания, заказчик к нам уже пришел с готовым проектом, но дизайнер постарался максимально обыграть ригеля и спрятать их в мебели, это шкафы, кухонный гарнитур и так далее. Я хотел бы подчеркнуть углы наружные, как они выглядят красиво, благодаря тому, что мастера устанавливали уголок корнер. За счет этого здесь идет четкий, красивый, а главное по уровню уголок. Друзья, сейчас я нахожусь в ванной комнате общей площадью 4,5 метра квадратных. В этом помещении у нас также идут ригеля, которые мы обыграли, и в совокупности получилась функциональная, красивая ванная комната. Давайте посмотрим подробнее, что у нас здесь сделано. Во-первых, здесь штукатурились все стены также по маякам, развелись все коммуникации. В этой зоне у нас установлена инсталляция и зашита полностью коробом, облагорожена плиткой. Все углы здесь были запилены под 45 градусов. Очень важным фактором для того, чтобы этот угол не сколоть, необходимо в процессе заполнения швов затиркой максимально забить ее туда специальным шпателем резиновым. За счет этого затирка у нас полностью заполняет всю пустоту, и в процессе эксплуатации уже гораздо тяжелее повредить этот угол или сколоть саму плитку. Здесь у нас расположился хорошо шкаф. С этой стороны мастер собрал гипсокартоновый короб и также все это облагородил плиткой. Тоже, как мы видим, у нас плитка идет большого размера, тем не менее произведен запил под 45 градусов. Ригеля мы полностью отшпаклевали, поштукатурили, и все ригеля у нас здесь покрашены водоэмульсионной краской на силиконовой основе. Перед тем, как мы пойдем в спальню детскую, хотел бы подчеркнуть примыкание двух видов плитки. Здесь у нас сделан заводской шов, все это сделано в одном уровне, как мы видим. Также мастер в процессе укладки подогнал шов, и у нас идет равномерное продолжение двух цветов плитки, а также двух видов затирки. Самое главное, что шов плитки сделан у нас четко по центру коробки, и когда дверь будет закрыта, этого шва не будет видно как с коридора, так и с ванной комнаты. Выходя из ванной, мы попадаем в коридор. Здесь у нас также для отделки стен использовалась декоративная штукатурка. В этой квартире у нас установлены белые красивые двери. Петли у нас идут скрытого монтажа. Сами двери у нас производство Profil Doors. Сейчас я нахожусь в спальне. Спальня детская у нас также полностью уже, как мы видим, облагоустроена. Здесь у нас для отделки стен также использовалась декоративная штукатурка, смонтирован натяжной потолок.
установлены красивые современные светильники. Также возле каждой кровати, как мы видим, установлены светильники, которые выведены на отдельный выключатель. Большая зона хранения, такие красивые яркие шкафы здесь установлены, телевизор для 2 детишек. И отдельно хотел бы подчеркнуть преимущество. Это большая столешница, и детям в дальнейшем здесь будет удобно учить уроки, заниматься или просто рисовать. Так как радиатор у нас сделан под столешницей, уже в самой столешнице сделана красивая такая вентиляционная решетка, и когда зимой будет отопительный период, тепло будет проходить через эти решетки, и подоконник у нас здесь потеть не будет. Отдельно хотел бы рассказать о санузле. Несмотря на то, что помещение у нас небольшое, но оно стало у нас функциональной. Здесь у нас расположилась небольшая раковина, тумба шириной всего 25 сантиметров. Также после установки инсталляции сам каркас у нас был полностью облагорожен МДФ панелями. Для отделки стен здесь использовалась плитка широкоформатная размером 60 на 1,20 м, и вверху у нас расположился шкаф. Также в зоне, где у нас установлены стеклянные полки, сделана красивая светодиодная подсветка. Друзья, хочу отдельно подчеркнуть, как в коридоре у нас появилась дополнительная зона хранения. Так как от застройщика у нас здесь был не наружный, а внутренний угол, дизайнер применил интересное решение и завершил этот угол, установив здесь шкаф. Здесь у нас появилась дополнительная зона хранения, установили здесь заказчики гладильную доску, а также у нас по центру всей квартиры расположился роутер для равномерной раздачи интернета. Почему красивые, качественные и функциональные ремонты выходят дорого? Да все очень просто, потому что на таких объектах проводится большой объем работы. Как правило, не разводится частичная электрика или сантехнические трубы, а производится замена всех коммуникаций, штукатурка всех стен по маякам, выравнивание пола, предчистовые и чистовые работы. Конечно, когда проводится такой объем работы, то и сроки ремонтно-отделочных работ уже составляют на порядок больше, потому что нужно выдерживать технологии, сроки высыхания материалов. Но по итогу получается красивая функциональная квартира с продуманным ремонтом. Ремонтно-отделочные работы в квартире общей площадью 97 метров квадратных составили 4 месяца. Ну а если вы хотите получить консультацию по поводу ремонта или дизайна, обращайтесь к нам по телефону 60 60 54, ставьте лайки. До встречи в наших новых видео. Пока!